В масле уже варили, теперь будем жарить в духовке. Посмотрим, что из этого выйдет. Всем привет, народ! Сегодня хочу, провести такой небольшой интересный тестик с ножами Opinel. Протестировать, информацию, которую нашел в интернете. Прочитал, на одном, всем известном форуме. Ссылочку на него оставлю в описании под видео. Вот, тема очень большая, там несколько сотен страниц. Читать много, но прочитал, я там такую информацию, что люди жарят эти ножи в духовке. Вот сейчас буду пробовать, что из этого получится. Есть у меня уже снимал видео об этих ножах, о проварке их в масле. Все ссылки будут в описании под видео. Вот, два ножа из нержавейки. Это 10 и 8. И один ножик вот недавно купленный. Это уже карбон, углеродка. Вот, про него тоже есть обзор. Ссылка будет в описании. Также в описании будут все ссылки на мои соцсети. Там выкладываю подробные фотографии, где можно что-то более подробно разглядеть. Подписывайтесь на все мои соцсети. И также перед просмотром видео, как всегда, попрошу вас подписаться на этот канал, поставить лайк, написать любые комментарии. Пишите все, что вы об этом думаете. Делали ли вы так? Что вы думаете обо всей этой информации? Вот, и обязательно делитесь этим видео в социальных сетях с друзьями, чтобы как можно больше народу смогло увидеть этот канал. Для меня все это действительно очень важно. Для вас не сложно, а для моего канала очень большая поддержка. Вот, карбоновая 9, которую я недавно купил, участвовать в этом эксперименте не будет. Как-то мне ее пока немножко жалко. Вот, а эти два ножа у меня уже давно. В общем-то, хочу попробовать сразу на двух. Что там пишут люди обо всем этом? Что дает эта прожарка вообще? Меняется цвет рукояти. Здесь у меня бук, это рукоятки из бука, они пропитаны в льняном масле, вот, для защиты этой рукоятки. Вот. Прожарка в духовке меняет цвет рукояти. Чем дольше держишь в духовке, тем будет темнее цвет. Посмотрел я фотографии, очень красиво, мне очень понравилось. Вот я решил попробовать ради одного цвета это сделать. Вот. Но помимо того, что меняется цвет, пишут, что укрепляется сама древесина. Я не специалист в этих делах, не знаю, какие там процессы происходят. Вроде как пишут, что полимеризация масла проходит намного лучше, быстрее, оно быстрее там сохнет. И происходит стабилизация древесины, вроде как. Вот, древесина укрепляется, но в то же время говорят, что хрупкость повышается. Вот, не знаю, как насчет всего этого, укрепления, хрупкости и всего такого, это, к сожалению, проверить не смогу. Смогу увидеть только изменение цвета. Вот, но сразу скажу, что я никого не призываю за мной повторять. Я все это делаю в качестве эксперимента, просто проверяю информацию, которую вычитал в интернете. Все это делаю на свой страх и риск. Вот, ну и так же, как я понял, все это делается при 150 градусах в духовке. Говорят, что на закалку металла это никак не повлияет, то есть он ничего тут, то есть металл не отпустится, никак ему это не повредит. Вот. Также люди пишут, что нужно клинок в этом пазу забить бумагой, то есть его с двух сторон там зафиксировать бумагой хорошенько, потому что во время нагрева рукоятку может повести, она может искривиться и клинок может там, зажать. Вот, но я думаю, что попробую прямо так, не буду никакой бумагой забивать. Прям так его буду засовывать прямо в духовку, прям в таком виде. Будет что будет, посмотрим. Вот, вот эти два ножа будем мы прожарить в духовке. В масле уже варили, теперь будем жарить в духовке. Посмотрим, что из этого выйдет. Жарить нужно уже проваренные в масле ножи. То есть, когда они уже подсохнут, то есть не сразу после варки, а немножко высохшие уже. Вот этот нож у меня был проварен около, я не знаю, наверное, уже больше 2 лет назад. Вот, так что высох он хорошенько. А вот этот ножик, я не знаю сколько, наверное, около месяца прошло, не больше. Вот, посмотрим, будет ли какая разница. Так, теперь нам надо, перед закладкой в духовку запаковать ножи фольгой, замотать фольгой, чтобы ранее промасленная рукоятка, из нее будет выходить масло, возможно, будет. Вот, и чтобы оно не текло из нее. В общем, надо замотать так, чтобы туда не попадал кислород, все хорошенько. Вот. Для этого, перед этим я еще колечки, наверное, поснимаю, на всякий случай. Вот, приспособил такую штуку для снятия таких круглых стопорных колец от разной техники, для снятия этих замочков. Очень удобно получилось. Вот, так, колечки сняли, теперь закручиваем
хорошенько закручиваем в несколько слоев фольги. Я, значит, сейчас закручу и кончики тоже закручу в трубочку. Так, ну я думаю, достаточно. Так, думаю, этого будет достаточно. Так, и кончики вот так вот немножко тоже закрутим, чтобы ничего из них там не вытекло. Так, ну один есть, значит, фольгой запечатали, все плотненько, значит, я обжал, кончики закрутил, воздух туда попадать не должен, масло тоже не должно оттуда никак вытекать, если оно будет выходить из рукоятки. Вот. Так, ну теперь второй опинель, это у нас 8, тот был 10. Никакой бумагой я не стал его затыкать, попробую так, что будет, то будет. Все делаю, опять же, повторяю, на свой страх и риск. Никого повторять не призываю. Точно таким же образом заматываем второй опинель. Так, ну все у нас готово. Фольгой замотано. Теперь укладываем в духовку, включаем 150 градусов и ждем. Я не знаю даже, сколько я буду ждать. Вот, чем дольше ждешь, тем, значит, древесина должна темнее становиться. Можно даже довести прям до черного цвета. Это очень красиво, я вот видел фотографии. Вот, я пока что не знаю даже, до какого буду доводить состояние. Наверное, буду доставать и смотреть, что происходит. Может быть, по запаху ориентироваться. Я пока не знаю. Будем смотреть уже по ситуации. Если пойдет запах горелого, я достану, посмотрю. Ну, я думаю, что через час я, наверное, достану. В любом случае посмотрю, что происходит. Вот. Потом снова замотаю, уберу. Буду ждать дальше. Ну и вроде как нужно их переворачивать в процессе этого всего процесса с одной стороны на другую. Вот, ладно, пойдем засовывать в духовку. Так, значит, полтора часа ножи жарятся. Вот, один раз за это время я их переворачивал на другую сторону просто. Вот. Сейчас вот через полтора часа я достал один ножичек. Хочу посмотреть, что там, в каком он виде. Горячий пока сейчас буду разворачивать. Так, замотал я, конечно, хорошо. Сейчас будем смотреть, какой цвет. Есть ли вообще какой-то результат, какое-то изменение цвета. Так, очень интересно. Сколько же слоев я намотал. Ага, горячий. Жареный опинель. О, вот это круто. Вот это меня уже радует. Смотрите, какая красота. Как изменился цвет. Он стал коричневый. Но я думаю, что... Ну, уже есть результат. Но я думаю, еще подержу. Подержу еще. Посмотрим, что будет дальше. Интересно, как будет меняться цвет дальше. Горячий нож, конечно, очень. Маслица выделяется. Это тот ножик, это 8 у меня, который где-то около месяца назад был пропитан в масле. Вот, масло, конечно, выделяется не сильно, но немножко есть.
Не знаю, как будет с тем ножом, который, наверное, пару лет назад был пропитан. Вот. Вот так вот, значит, все у нас выглядит. Ну, сейчас запакую обратно, еще, думаю, на часочек я оставлю. Пусть полежит. Интересно, что будет дальше. Какой цвет будет еще через час. Вот, пока что очень интересно. Вообще, по идее, это не дерево. Не дерево темнеет, а темнеет масло в нем. Масло, которое в нем впитано. Именно масло дает такой цвет, как я читал на этом форуме. Вот. Здесь потемнело посильнее, где проходит осевой, где крепится клинок. Ладно, сейчас запечатываю еще в слой фольги и оставляю еще на час. Будем смотреть, какой цвет получится дальше. Так, ну что ж, ножи готовы, ножи я достал. Больше держать, наверное, не буду. Около 2,5 часов они пролежали в духовке при 150 градусах. Вот. Давайте будем открывать. Один ножичек, вот этот маленький, 8, мы уже доставали, смотрели. Цвет был уже потемневший немного. Вот. После этого он лежал еще час, а этот так и лежал 2,5 часа. Просто я его переворачивал периодически. Вот. Так. Ну, цвет у нас вот такой вот. Интересный, конечно, но, по-моему, он особо-то и не изменился с прошлого раза. Вот. Вот такой цвет коричневатый. Ну, уже, довольно-таки красиво, конечно. Маслице немного выделяется, вот. Цвет, конечно, красивый. Если вот так масло по нему размазать, вообще яркий. Яркий такой очень. Цвет меня, конечно, порадовал. Вот такие вот получились. Рисунок такой, структура дерева немного видна там. Интересный цвет получился, конечно. Так, клинок ходит. Клинок, все хорошо, все нормально. С ножиком ничего тут не изогнулось, не повело. Как говорили, надо бумагой забивать. Но это на всякий случай, наверное. У меня все в порядке. Вот. Значит, этот маленький мы уже видели. А вот этот открываем первый раз. Я не знаю, в каком он там сейчас будет виде. Но я думаю, что-то такое же. Так. Открываем, значит, Опинель 10. Так, ну он потемнее немного. Немножко потемнее, да? Заметна разница. Этот мне даже больше понравился. Значит, вот этот 10 у меня был пропитан очень давно маслом. Он уже был хорошо высохший. Здесь даже масла я не вижу особо на поверхности. Что-то есть такое. Немного, совсем немного. Вот это, наверное, у меня из ножа вышло, или это отпечаток просто с этого. В общем, тот нож, который был у меня около 2 лет назад проварен в масле, он потемнее стал, чем тот, который около месяца назад был промаслен. Вот такой результат мы видим. Вот такой эксперимент мы провели. Ножи еще горячие, еще не остыли. Вот. В принципе, результат меня порадовал. Цвет такой очень даже приятный получился. Ну, как народ пишет, что якобы еще происходит там стабилизация древесины, вроде как какое-то упрочнение происходит. Насчет этого я, конечно, не знаю, проверить этого не смогу. Вот. А результат по цвету, по изменению цвета мы, конечно, можем сейчас наблюдать. Вот. С этим ножом, кстати, тоже клинок как
был в этом положении, так он и остался, ничего не повело. Вот. В принципе, результат очень даже неплохой. Вот, немного масла осталось на клинках, немного надо их почистить. Вот здесь запеклось, видно, немножечко протереть. Вот, немножко нужно оттереть здесь маслице, и можно надевать обратно кольца. Ну вот, в общем-то, вот такие два ножичка получились. Еще раз повторю, значит, 2,5 часа при 150 градусах в духовке они у меня пролежали. Вот. В общем, вот такой вот интересный эксперимент мы сегодня провели. На этом, думаю, все. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии, все, что вы об этом думаете. Какие там, если кто разбирается в этом получше, какие там процессы происходят, действительно ли происходит какая-то стабилизация, укрепление древесины. Вот, пишите все, что вы об этом думаете, может быть, вы тоже делали это. Обязательно ставьте лайки, делите этим видео в социальных сетях с друзьями, чтобы как можно больше людей смогли увидеть это видео. Все это очень поможет развитию канала, ведь вам не сложно, а для меня это большая поддержка. Ну, на этом все, всем спасибо за просмотр.